Меня зовут Юрий Голуб. В этом году в Пинчукор-центре я представляю фильм «Посмотри, у нее борода». Это научно-фантастический, экофеминистический, комедийный, короткометражный фильм. Этот проект создавался прежде всего с целью вдохновить зрителей на размышления о том, какое будущее ожидает человечество, что такое человек будущего и в каких отношениях он состоит с другими организмами и окружающей средой. Мне лично хотелось бы видеть демократическое будущее, и не только для человеческого общества, но и в более широком смысле. Мне бы хотелось представить общество, которое состоит из людей и не людей, и пофантазировать о том, как могут строиться отношения в таком обществе. Кроме этой тематики, зрители также могут увидеть много других вопросов или мотивов, затронутых в фильме. Например, тема эмансипации и эмпауэрмента, тема миграции и принятия иного, тема красоты и нормативности. Кто-то может даже увидеть новую интерпретацию Белоснежки, только в этой версии Белоснежка предпочитает остаться с гномами и даже сама превращается в гнома. Хочу подчеркнуть, что работа создавалась усилиями моей невероятной талантливой мультинациональной команды. Люди, которые помогли не только воплотить все идеи, но также их дополнили и развили. Я вижу наш фильм как своеобразный живой гибридный организм, немного несуразный, с разными отростками, волосатыми лапками, которые сложно вписать в какие-то определенные рамки или дать ему какую-то однозначную трактовку. Но это для меня и означает его жизнеспособность, адаптативность и флюидность.